Над окрестностями Рыбинска в минувшие выходные вновь пронесся ураган. Стихия выбрала уже протаренный путь. Основные разрушения были зафиксированы в Мышкинском районе, Охотино, Коровино. В Рыбинском районе больше всех пострадали дома в Октябрьском сельском поселении. Стихия бушевала в Октябрьском сельском поселении на протяжении нескольких часов. Ураганный ветер скоростью до 23 метров в секунду валил деревья, срывал крыши с домов и переворачивал остановочные комплексы. Прежде всего, ветер оборвал линии электропередачи, лишив жителей света на сутки. Но это не все. Повалил десятки деревьев вдоль дороги на Большое село. Можно точно отследить, куда направлялся шторм. Деревеньке Лаврово всего-то в 5 домов не повезло больше всего. Целой кровли не осталось ни на одном строении. Федор Михайлович Борзов разбирает обломки шифера и сайдинга. Непогода оставила его без крыши над головой. Хозяин признается, когда началась гроза, было очень страшно. Я окошко успел закрыть и уже никуда не выходил. Ничего не... Грохот один стоит, ну ничего вообще не видно. Мы из дома не выходили, дом как будто пузырем надувался весь и ходуном ходил. Крышу этого дома буквально разметало по округе. Крыша улетела в пруд. С дома вот весь Андулин. Все в пруде. Все переломано. Ураган в этой деревне переживали не раз. В прошлом году у Федора Борзова тоже пострадала крыша. Правда, не настолько сильно. Но и тогда ремонт кровли обошелся ему почти в 500 000 рублей. Теперь ему придется заново восстанавливать даже стропильную систему. В доме жить невозможно. От дождя помещение защищает только доски потолка. Крышу предстоит возводить заново. Ремонтировать придется и пристройки, в которых находятся животные.